И всем привет, ребята, вы на канале Кастопай. Сегодня я буду игру проходить под названием Метель. Так, начать игру. Я не знаю сам, второй раз прохожу. Очень, Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться давно домой не играл. ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. В комнату вошел он. Так, давайте мы вырубим интернет и звук, чтобы не мешал. Бесит эти рекламы. Кого тоже ставьте лайк. Так, начинаем. Так, мы находимся в клетке. Я так понял. О, это у нас отмычка. Да. Нужно выбираться отсюда. Да. Так. Так, что мы тут можем найти? Шкафчик. Я помню, да. Помню, что шкафчик. Так. Веревка. Так. Веревку потом посмотрим. О! Здесь у нас ключик, молоток. Так. Меня зовут Макс. Вечером это... Ну, короче. Он бил мне током. Так. Можете прочитать. Поставьте на паузу, прочитайте, а я пока что сам прочитаю, и все. Но я прочитал. Тут я увидел на конце, кто может увидел пароль, это север, запад, восток, юг. И тут было написано, ну, кому было лень читать, тут было написано, что он его все время било током, и он на конце нашел в ванне лифт. В ванне лифт нашел, но, как это сказать, не нашел, а потайной ход нашел. И в этом потайном ходу был лифт. Так, хорошо. Опа, сундучок. Ящик с замком. Здесь ничего нету. Ай, да, там, так. Какой там был? Север, запад, восток, юг. Сейчас. Так. Север 9, 4, 8, 0. 9, 4, 8, 0. Если надо врубить. Мы не врубим. Нам нужно найти ключ, чтобы этот закрыть. Так. Ключик. Где ты, ключик? О, молоток. Так. Надо все позакрывать теперь. Он, по-моему, сможет прийти этот. Какашка. Так. Нет. Какого черта? Какого черта? Никакого тут черта нету. Закрываем. Нужно поскорее вернуться в клетку. Я знаю. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, 25 секунд у нас есть, чтобы все закрыть, по-моему. И... Я посмотрю на его лицо, я давно уже не видел его рыла. Я сплю. Так, погоди-ка.
меня, в принципе, здесь ничего не открывает. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Показалось, два свали отсюда. Старый пень. Так, у нас был пароль 9480. Я надеюсь, правильно будет. 9480. Да. О, мы дверь можем открыть. О, сейчас, подождите. Извините. Так. Дальше, что мы здесь можем найти? Доску. Дверная здесь. Так. О, так, винтики. Шпинтики. Опа. Да. Круто. Часть кирки А. Лом. Так, что мы ломиком сможем открыть, как вы думаете? Ломик, ломик, ломик. Зачем нам ломик? Подождите, что мы сможем ломиком открыть? Может этот? Да, я помню здесь. Так, берем палку и вот сюда, по-моему, ставим. Да, у нас выходит кирка. Блин, только на место не сможем поставить. Так, здесь еще должно, думаю, что-то быть. Нет. Это не откроешь этим. О! Блин, сейчас. Я помню, что там должно что-то выпасть. Только сначала все... Ай, все равно таки так он увидит. Так. Нет, нет. Что это за шум? Где? Рычаг. Дверь закрыть. Все вырубаем. Я уже как профессионал. Не профессионал. Блин, я шкафчик не закрыл. А? Не, он теперь еду. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что так? Только календаря нету. Кто трогал календарь? Вот он такой страшный. Извините, у меня немного переболело. Немного шибануло током. Так. Побежали. Мне уже его календарь не нужен. Мне надо теперь открыть дверь. Интересно, сколько... По-моему, сколько у нас там жизни, я уже даже не помню. По-моему, 3. Так, что мы гайками... О. Это потом... Да. Как это открыть? Так. Кирка есть. Все у нас, в принципе, есть. Веревка, я там помню, что там просто записка была. Так. Больше тут ничего нет. Ай, доску, по-моему, нам надо будет положить ему закрыть, если я помню. Да. Задержать время. Эй. Немного забыл. Так, как открыть нам это сейчас? Я даже не знаю. Так, в принципе, у нас никакого гаечного ключа нету. Чем может... Щипчики какие-то? Может? Может быть. Только нам... А, еще помню, он должен какую-то фигню принести. Окей, давайте тогда быстренько тут все Извините, опять маленькая пауза. Так. Окей, давайте тогда ломаем эту киркой. Твою же мать. Кто
это там шумит? Я ничего не делал. Быстро вырубаем дверь. Сейчас, подождите. Приступаем дальше. Так, все. О, что он несет? Ай! Бля, он правда, его маска немного похожа на Человека-паука. А? Так, Нет, погоди-ка. ну я, в принципе, ничего не открывал. Что-то здесь не Календарь так. не трогал, ничего не трогал. Кто включил панель управления? Это панель. Я забыл. У нас последняя жизнь осталась. Оп. Просто нечаянно нажал. Так, что здесь лежит? Отвертка. А, все, я знаю, чего отвертка у нас. Отвертка у нас от... Да, рычаг. Нормально. Так, что у нас здесь? А, у нас здесь вызвать лифт надо. И приедет, и обратно свалить. Ай. Нет, нет. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Просто все по приколу можем открыть. Так, чтобы его подразнить. Так, думайте, что он будет говорить, я уже даже не помню. Я надеюсь, мы успеем. А ну живо открывай дверь. Нет. Пока! Ага! Где ты, черт возьми? А я в ванной писаю. Я в ванной писаю. Будь ты проклят! Сам ты прав. Куда мы сейчас спускаемся? Водичка. А мы не заняться. Оу. Щит. Ну все, ноги намочили. Угу. Боже, я испугался. Что это? А, это Эмили, точно. Мы за ее будем проходить. Снежок, как хорошо. И только за 2 минуты. Продолжить. Продолжим мы, я думаю, может, в следующей части. Что я хочу сказать? Ну, игра такая немного страшная, немного нет. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.